Количество грабежей на улицах города возросло. Только за текущий месяц зафиксировано 13 случаев. Чаще всего жертвами злоумышленников становятся женщины и пожилые люди. Как защитить себя в случае нападения, расскажет Галина Погодаева. Один из последних случаев произошел в районе дома номер 53 по улице Дзержинского. Нападение было совершено в вечернее время в отношении 78-летней пенсионерки. Грабитель толкнул жертву, ударил ее и отобрал сумку, в которой находились документы и связка ключей. В настоящее время ведутся поиски злоумышленника. По итогам 10 месяцев было зарегистрировано 197 грабежей. В сравнении, если взять с прошлым годом, да, увеличение есть. В абсолютных цифрах это на 30 было 167 по итогам 10 прошлого года, и сейчас 197. Еще один случай произошел на улице Мерзлотная. Два молодых человека напали на девушку и похитили сумку, в которой находился мобильный телефон, ювелирное украшение и 16 тысяч рублей. По горячим следам преступники были найдены. Сейчас в отношении них возбуждено уголовное дело. Чаще всего грабежи совершаются в темное время суток в безлюдных переулках и дворах. Жертвами злоумышленников становятся женщины и люди пожилого возраста, которые не в состоянии оказать достойное сопротивление. В случае нападения сотрудники полиции рекомендуют потерпевшим как можно лучше запомнить особые приметы преступника, по которым в дальнейшем его можно будет опознать. Посмотреть одежду преступника, направление движения, откуда он пришел и вот куда скрылся, да, как бы. Примерный возраст, если это возможно, национальность, черты лица, речь, говор, был ли акцент там. По данным сотрудников полиции, чаще всего подобные преступления совершаются молодыми людьми в возрасте от 16 до 25 лет. Многие из них не испытывают финансовых затруднений, а на преступления решаются спонтанно, обнаружив легкую наживу. Галина Погодаева, Роберт Набиев, Вести, Якутск.